Так, проверяем, как у нас работает, значит, по часовой стрелке. И пробуем, не спеша, в раскачку. Сначала пошел так нормально и дошел до этого места, действительно очень крепкий замок оказался. Что хочется сказать. Действительно, замок очень крепкий. Я чувствую, что я просто сейчас могу сломать свертыш. Поэтому я еще покажу одно решение, как их можно открывать. Мы также само все-таки протестируем этот замок на крепость. Есть вот такие ножницы. И сейчас мы проверим, насколько тут крепкий корпус. Качаем. А корпус тут тоже оказался крепкий. Да. Попробуем перекусить дужку. Да, замок крепкий. Ну что, мы не сдаемся. Дужка здесь тоже каленая. Это очень хороший замок оказался за свои деньги. Ну, скажем так, очень крепкий замок. В принципе, сейчас объясню. Эта гидравлика предназначена для более толстых деталей, поэтому она не полностью сжимается. Если использовать гидравлику с другим диаметром, возможно, она бы дожала этот замок, и он бы лопнул. Но, тем не менее, свертыш его реально не берет. Дужка каленая, потому что я тестировал раньше на других замках, там дужки просто лопались. Ну и корпус, скажем так, с такого вязкого металла, что он и не лопается, он просто тянется, как видно, да? Действительно хорошие замки. Всем пока.